Значит, задолженность по электроэнергии на сегодняшний момент составляет уже свыше миллионов. В пятницу 12 числа прошла проплата через казначейство Украины по разнице повода, по выплатам субсидиям на сумму 134 тысячи гривен. Второй пакет Украины на сумму 165 тысяч гривен. Гривен ждем от государства финансирования. Наравне с этим, значит, 9 июня 2015 года состоялось заседание в администрации и был подписан протокол по сотрудничеству между Днепропетровской областной государственной администрацией и ДТЭК днепр В общем-то, приняты, в том числе доведены уровни, контрольные уровни оплаты за потребленную электроэнергию предприятиями водоснабжения водоотведения. По нашему да, предприятию и по нашему городу по употреблению мая значит, в июне оплата принята э, величина 80%. По подтверждению июня в июле принята величина 90%. Значит, в физических величинах если говорить за май, это составляет сумму около 850 тысяч. Общий счет на миллион сто. Значит, сумма очень большая. На сегодняшний день предприятием проплачено сегодня 15 число 189 тысяч, всего 17,9% оплата. Значит, ответственность за выполнение данного протокольного решения возложена на органы и саморазвивания, естественно, на руководства предприятий. У нас величина, собственно, ну, средняя. У других предприятий есть 100%, у них предприятий есть меньше. Но это крупные предприятия, это Аульские водоводы, водопостачания, там очень большие объемы, поэтому у них меньше величина, процентная величина проплаты. Ну, в общем, будем стараться выполнять, но вероятность того, что мы выполним вот эту величину, очень маленькая. Поэтому, естественно, на нашем предприятии находится на сегодняшний день попорядочение по выключению, а вы просто на предприятии. На каждый вторник и четверг текущего месяца, значит, естественно, мы выполняем определенные мероприятия по недопущению данного отключения. А связано это все с тем, что отсутствуют, так сказать, обероги А отсутствуют они по причине того, что дебиторская задолженность за потребленные услуги в расторжении водоотведения на сегодняшний день составляет 20 миллионов 882 тысяч. В том числе коммунальные предприятия 3 миллиона 393, промышленные предприятия 7 миллионов 797 тысяч, население... Значит, 9 миллионов 480 тысяч, или субсидии 165 тысяч. Ну, и если сказать по, по проплатам, значит, на сегодняшний день таких низких проплат, если говорить вот по населению, допустим, отдельно, таких низких проплат никогда не было. За твиты процент оплаты составляет 71 процент, за травы на сегодняшний день 63 процента. Значит, поэтому я обращаюсь к населению города для того, чтобы не допустить отключения предприятия до электроснабжения, значит, тем более. значит, вид проплаты за потребленные услуги, соответствующие, значит, согласно тех величин, которые зафиксированы приборами учета и тех нормативов, которые утверждены на уровне государства.